Не совершайте мою ошибку. Не оставляйте посуду в посудомойке на несколько дней. Я грешу этим и частенько забываю вынуть посуду. После этого появляется затклый запах. На фильтре скапливаются остатки пищи и образуется такой налет. И вот мой спаситель. Это просто хороший очиститель. Одна таблетка справится с жировыми загрязнениями и очистит от грязи. А самое главное, продлит срок службы вашей техники. Таблетки убивают микробы и имеют безопасный состав. При этом не разъедают шланги и сливы. И заодно я решила почистить стиральную машину. Такой упаковки 12 штук, хватит на полгода использования. А теперь приготовьтесь узнать, что одно такое очищение вам обойдется всего в 30 рублей. Результат меня порадовал. Ушел неприятный запах и все поверхности блестят. Сохраняй артикулы, поделись с подругой.